утром солнышко встает, нас на улицу зовет, смотрит весело с небес. Просыпайся, Шишкин лес, родники в траве звенят, брызги радугой стоят, смотрит солнышко с небес. Улыбайся, Шишкин лес. Вот это да! Ну как же я этого раньше-то не знал-то? Доброе утро, Коксик! Привет, Шунь! Ой, а чего это ты удивляешься? Чего ты раньше не знал? Оказывается, много чего интересного вот мимо меня проходило. А теперь, когда я любознательным стал, столько всего удивительного для себя открыл. Я даже вот тетрадочку завел, чтобы все самое интересное в нее записывать. Ой, как ты это здорово придумал! И правда, молодец ты, Коксик. Всем привет. Привет, Зубок. Доброе утро. Интересно, Коксик, а что ты сейчас свою тетрадочку записал? Так, я записал. О, оказывается, летом-то день бывает длиннее, чем зимой. Точно, точно. Летом столько всего можно за день успеть. И в речке искупаться, и в лес за ягодами сбегать, и на полянке поиграть. Всем доброе утро. Ура, тетушка Дарья пришла. Доброе утро, тетушка Дарья. Как мы вам рады. Ага. А что, если мы сейчас во что-нибудь поиграем? С удовольствием. О, игра так и называется. Летний день. Здорово! Здорово! Летний день прогоняет тень. Ой, лю-лю-лю-лю-лю-люшки, лю-лю. Летняя ночка маленька, маленька спаленка. Ой, лю-лю-лю-лю-лю-люшки, лили. Марьюшка не спала, золотые ключи врала. Ой, лю-лю-лю-лю-лю-люшки, лили. Зарю размыкала, русу выпускала. Ой, лю-лю-лю-лю-лю-люшки, лили. Роса медовая, трава шелковая, посерит лужка против солнышка. Ой, лёли-лёли-лёлюшки, лили. Летний день прогоняет тень. Летняя ночка мала, лишь часок унесла. Нам не спать, не зевать, а на улицу бежать. Звали Ивана в поле шагати, в поле шагати, рожи доглядати. Иди, Иван, на рожь глядеть, поле девица земле поклониться. Полю девица земле поклониться. Как летним утром солнышко играло, серого чижика рано поднимала. Ходя чижик у ворот, собирай честной народ, заводи хоровод. Будем петь и плясать, и веночки завивать. Миром с миром, с добрыми людями. Вот так игра у нас получилась. Да, мы такой еще ни разу не играли. Так, я думаю, надо эту интересную игру поскорее в мою новую тетрадочку записать. Вдруг мы в нее опять поиграть захотим. О, правильно, точно. Ура! Обязательно, только сначала давайте попрощаемся с ребятами. А, да. Точно. До свидания, ребята. До встречи. Теплых летних вам дней. И прекрасного настроения, дорогие мальчики и девочки. Храни вас всех Господь. Время быстро пролетело, утро сказкой прозвенело, улыбнулось облакам, новый день приходит к нам.